В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Россия до сих пор не оплатила транзит газа в страны ЕС за сентябрь и октябрь, хотя Украина и перевела первый транш долга за голубое топливо, заявил президент Украины Петр Порошенко во время телефонного разговора с канцлером Германии Ангела Меркель. Также они обсудили ситуацию на Донбассе. Глава украинского государства констатировал существенное отклонение от Минского протокола со стороны сепаратистов, что приводит к дальнейшей эскалации конфликта. Российская сторона нарушает международное право, отправляя в Украину очередной так называемый гуманитарный конвой без прохождения таможенного контроля и координации с Международным комитетом Красного Креста. При этом украинская гуманитарная помощь, выделенная для жителей Донбасса, не может быть доставлена из-за действий боевиков, подчеркнул Петр Порошенко. Возле города Счастье Луганской области из плена освободили еще семерых украинских военных и двоих волонтеров. Об этом сообщил президент Украины Петр Порошенко. По информации, девятерых украинских пленных обменяли на пятерых боевиков. Вместе с тем, артиллеристы подразделений сил АТО уничтожили часть боевиковой техники, которые накануне атаковали Донецкий аэропорт. Об этом сообщают в пресс-центре операции. В результате огневого налета уничтожено или повреждено четыре танка сепаратистов, два БТРа, две гаубицы, БМП и до 200 боевиков. Силы АТО в течение длительного времени держат оборону стратегического объекта, а все благодаря взаимодействию подразделений, выполняющих задачи в аэропорту и подразделений огневой поддержки. И за прошедшие сутки погибли пятеро украинских военнослужащих и 16 получили ранения. Активность боевиков в зоне АТО усиливается. За последние сутки они обстреляли позиции сил АТО около 50 раз. В частности, на Первомайском направлении неподалеку от Фрунзе и Горного, под поселком Крымская, а также понтонную переправу населенного пункта Нижнее. На Дебальцевском направлении минометным огнем боевики атаковали позиции украинских силовиков в районе Никишина, Орлова, Ивановки, Чернухина, Старого Айдара и Сокольников. На Мариупольском направлении возле Ломакина, Гранитного и Новоласпы. Во время проведения поисково-ударных действий в районе населенного пункта Сокольники на Луганщине подорвались на фугасе и получили ранения семь десантников. Всем раненым оказана медицинская помощь. Обстановка в районе Донецкого аэропорта остается напряженной. Этот стратегический объект под нашим контролем. Ночью были обстреляны наши блокпосты, опорные и наблюдательные пункты, которые дислоцируются в районе населенных пунктов Майорск, Дебальцево и Попасной. На юге зоны АТО боевики обстреляли наши подразделения, дислоцирующиеся севернее Талаковки. Ответным огнем огневые точки бояков были у уничтожены. точки боевиков Еще один снаряд попал на территорию школы. В этот раз в городе Горная Луганской области. Как сообщил глава облгосадминистрации Геннадий Москаль, утром боевики начали обстрел со стороны Первомайска. Они осуществили более 30 выстрелов из артиллерии, при этом разрушили три частных дома. Один снаряд попал школьный двор. К счастью, в это время там не было детей, они на каникулах. И кроме Горного, террористы обстреляли город Золотое Попаснянского района, село Крымское Новоайдарского района и село Альховое и Старый Айдар Станично-Луганского района. Из-за боевых действий значительная часть Луганска и некоторые города области остались без электроэнергии. В частности, Кировск, Первомайск, Стаханов, Брянка и Алчевск. Все они находятся на территории подконтрольной террористам ЛНР. В районе автодороги Бахмутка вблизи из-за интенсивных боев повреждены линии электропередач. Отремонтировать их в ближайшее время невозможно из-за боевых действий. Террористы на Донбассе запрещают пенсионерам получать украинскую пенсию. Об этом сообщают в партии пенсионеров Украины, ссылаясь на жителей Краснодонского района Луганской области. Боевики не выпускают людей на подконтрольные Украине районы, желающих переоформить пенсии. Свои действия террористы мотивируют тем, что из пенсии вычитается налог на проведение АТО. Таких пенсионеров боевики называют врагами ЛНР. Почтовое отделение Украины на освобожденных от террористов территориях сейчас обеспечено необходимыми средствами для выплаты пенсии в этом месяце вплоть до 7 ноября, банковские учреждения вплоть до 5 ноября, сообщили в СНБО. В Донецке, Снежном и Макеевке боевики распространяют информацию о скором наступлении российско-террористических войск. Об этом сообщает группа информационного сопротивления. По их данным, в Петровском районе террористы подтягивают на передний край тяжелую технику. В других районах оперативного назначения сформированные тактические группы российско-террористических войск уже готовы к активным действиям. И для их поддержки продолжается переброска бронетехники. В частности, в район Первомайска, Веселой горы и Трехизбинки, а также в направлении Попасной и Горского. Сводная артиллерийская группа потянута также к станице Луганской. В частности, вчера с территории России в, Красный Луч, в частности, вчера с территории России в направлении города Красный Луч Луганской области зафиксировано перемещение военной техники. 32 танка, 16 гаубиц Д-30 и 30 КАМАЗов с боеприпасами и живой силой. Также с территории Российской Федерации в Украину через населенный пункт Изварина вчера зашла колонна грузовиков, среди которых зафиксированы три передвижные радиолокационные станции. Адвокаты Надежды Савченко намерены освободить свою подзащитную от уголовной ответственности в России. Защита будет добиваться для нее статуса военнопленной. Об этом заявил адвокат Марк Фегин. Сегодня суд приобщил к делу Надежды Савченко доказательства ее невиновности. По словам Фегина, адвокатские Опросы Синеговского и других теперь являются материалами уголовного дела. Напомню, сегодня Надежду Савченко впервые после этапирования доставили в басманный суд Москвы. В зал ее ввели под конвоем десяти вооруженных полицейских. Защита стоит на прежней позиции. Надежда Савченко невиновна, не причастна к гибели журналистов, была похищена и не может быть судима в России. Украинские пограничники задержали грузовик с 18 тоннами угля, который выезжал из подконтрольных боевикам территории, сообщили в информационном центре СНБО. Сопроводительные документы на груз были утверждены недействительной печатью незаконной террористической организации. Грузы и транспортное средство переданы сотрудникам Министерства внутренних дел. Это не первый зафиксированный случай кражи ресурсов из шахт на востоке Украины. Террористы неоднократно пытались автоколонами вывозить уголь в Россию. Служба безопасности Украины ликвидировала конвертационный центр с ежемесячным теневым оборотом в 500 миллионов гривен. Об этом сообщили э, пресс-секретарь председателя СБУ Елена Гитлянская. По ее словам, данный центр функционировал на территории Днепропетровской, Запорожской, Харьковской, Киевской областей и города Киева. Было проведено 10 обысков в офисных помещениях организаторов противоправного механизма и изъято финансово-хозяйственная документация 40 фиктивных предприятий, которые обеспечивали работу центра. Нелегальная финансовая структура предоставляла услуги разным субъектам внешней экономической деятельности по минимизации налоговых обязанностей и переведению безналичных средств в наличные. В целом арестованы счета 15 частных предприятий, в результате чего заблокировано 12 миллионов гривен. Также СБУ расследует 36 уголовных производств, а государственные изменения подозревается 31 человек. И кроме этого, за это тяжелое преступление к ответственности привлекаются около полусотни бывших военнослужащих, правоохранителей и сотрудников службы безопасности. Об этом сообщила пресс-секретарь главы ведомства Елена Гитлянская. В связи с этим, в рамках проведения иллюстрации СБУ проверит 140 тысяч дел, заявил советник председателя службы Маркиан Лубкивский. Он заверил, что все документы относительно иллюстрации регистрации будут публичными. СБУ приняла к исполнению закон об очищении власти. Председатель СБУ Валентина Наливайченко, как вы знаете, подписал приказ, предусматривающий график проведения проверки в СБУ. Каким предбачено график проведения проверки у службы безопасности Украины. Это публичные документы и все последующие документы, которые касаются очистки власти или иллюстрации, или проверки как органа СБУ, так и всех других государственных органов, будут публичными. Центральная избирательная комиссия огласила 152 депутата, прошедших в парламент восьмого созыва по одномандатным округам. Окончательные результаты ЦИК не может подбить из-за проблем с поступлением данных из 59-го окружкома. Подробнее расскажет наш корреспондент Виктория Попович. Она сейчас работает в Центре избиркоме. Виктория, здравствуй. Что тебе известно к этому? Здравствуй, Света. Многострадальный 59-й округ может стать причиной того, что впервые в истории страны центр сберком может не объявить официальные результаты выборов, которые установлены законодательством до 10 ноября, включительно. Хочу отметить, что это единственный окружком, который до сих пор не, об... не почитал голоса по мажоритарным округам и по, многомандат... и по многомандатному округу, напомню, что его с понедельника блокировали неизвестные вооруженные э, люди. И, однако, сегодня там ситуация несколько изменилась. В центре сберкоме даже на информационное табло, которое находится э, позади меня, вывели результаты конкретно этого округа. Э, утром сегодня наблюдалось некое оживление, однако сейчас цифры э, замерли. По состоянию на сейчас там не хватает информации от семи участковых э, комиссий. И, э, однако, все же, э, если комиссии удастся обработать обработать все, всю информацию и до понедельника привести элект... оригинальный протокол с мокрыми печатями в столицу, то тогда проблем никаких не возникнет. В ином случае Центр Сибирьком не сможет вовремя объявить официальные результаты. Об этом сегодня заявил Михаил Хиндовский. Давайте его послушаем. Сегодня, на 12 день после голосования в Центральной избирательной комиссии, до сих пор нет двух протоколов по итогам голосования в этом одномандатном избирательном округе. Совершенно очевидно, что отсутствие протоколов по итогам голосования по общегосударственному многомандатному избирательному округу в пределах одномандатного избирательного округа номер 59 ставит под угрозу возможность своевременного установления результата выборов по общегосударственному округу в целом по Украине. Не огласить вовремя результаты выборов по всей Украине в Центризбиркоме могут из-за ситуации на 30 и 50 округах. Напомню, ранее ЦИК вынес решение о перепочете голосов на этих округах, однако Киевский административный, апелляционный административный суд и высший административный суд отменили это постановление Центризбиркома, однако оставили в силе задачу, которую Центризбирком поставил перед правоохранительными органами – проверить подлинность избирательной документации на этих округах. Если же представители правоохранительных органов с этой задачей не справятся до понедельника, то ЦИК не будет объявлять официальные результаты выборов. Давайте послушаем почему. Мы не планируем устанавливать результаты выборов на основании недостоверных протоколов. Это абсолютно исключается. И так же, как и члены участковой избирательной комиссии, окружной избирательной комиссии, члены центральной избирательной комиссии, также несут криминальную ответственность за установление заведомо недостоверных результатов выборов. Мы, безусловно, не будем этого делать. Ну и буквально только что в центре избиркомия назвали еще 22 имени народных депутатов, мажоритарщиков, которые попадают в Верховную Раду 8 созыва. Среди, так уже точно попадают в парламент Сергей Клюев, глава Донецкой ОГА Сергей Тарута и также одиозный Олесь Довгий. Среди счастливчиков этих 22, 12 самовыдвиженцев, 8, 8 кандидатов в депутаты, которые баллотировались от блока блока Петра Порошенко и двое от Народного фронта. На этот час у меня все. В Центре избиркоме объявили паузу до 6 часов. Что будет дальше, расскажу в следующих выпусках новостей. Студия. Спасибо, Виктория. Ждем от тебя уже обновлен... Об... обновленной информации. Напомню, на прямом включении с Центра избиркома была наш корреспондент Виктория Попович, а мы продолжаем выпуск. Объем международных резервов Украины на 1 ноября составил 12 миллиардов 587 миллионов долларов США в эквиваленте, сообщает Национальный банк Украины. В октябре из резервов были выделены почти 2 миллиарда долларов для компании Нафтогаз. Средства направили на выполнение гарантированных государственным обязательств по долговым ценным бумагам. Также на платежи за поставки газа из Европы. Кроме того, в октябре состоялось плановое погашение государственных долговых обязательств на сумму 641 миллион долларов. 233 миллиона из них Международному валютному фонду. Чтобы сбалансировать валютный рынок, Нацбанк в октябре активизировал валютные интервенции, продав по единому курсу 985 миллионов долларов. Еще 200 миллионов были реализованы на валютном аукционе. 40 миллионов долларов получило правительство Украины от размещения облигаций внутреннего госзайма в иностранной валюте. В минокологии отчитались об использовании средств Киотского протокола. По словам профильного министра Андрея Мохника, за его каденцию ни одна копейка не ушла в тень. В распоряжении министерства было около миллиарда семьсот миллионов гривен. При этом часть из них потратили на реализацию двух крупных проектов. Остальные остаются на счетах. При этом глава ведомства отметил, в 2010-2014 годах, до того, как он занял соответствующую должность, из 4 миллиардов миллионов гривен, полученных в рамках Киотского протокола, профинансировали чуть более 3 миллиардов. С момента, с которого я возглавил Министерство и с момента, с которого приступил к исполнению своих обязанностей председатель Государственного агентства экологических инвестиций, было потрачено 295 миллионов гривен на модернизацию вагонов Киевского метрополитена и 86 миллионов гривен на современные автомобили Toyota Prius с гибридными силовыми установками для Министерства внутренних дел. Далее в эфире телеканала БТБ программа «Национальный интерес». Смотрите сразу после финансовой информации. Оставайтесь с нами.